Ребят, всем привет! У нас 6 июля, Новомихайловский. Сегодня уже получше, море подуспокоилось. Слава богу, мы сегодня нормально переночевали. Но хочу обрадовать тех, кто будет приезжать. Вот смотрите, уже получше. Сегодня море подуспокаивается. То есть, как это было 4 числа, были вот такие волны. Ну, может быть, сегодня чуть сильнее. Завтра, я надеюсь, уже будет все нормально и можно будет плавать. Только единственный минус, местные говорят, что очень холодная вода после шторма. Смотрите, какое. Но все равно сегодня уже получше. Ночью вообще вон что творилось. Тут, слава богу, наводнений у нас здесь никаких нет. Потому что вот, я еще раз говорю, за вот этим холмом, вот там Лермонтово. Да, Орленок, Лермонтова, там затопило прям гостиницы, и там люди просто плавают. Представляете, это просто капец. Ой, ну, в общем, сегодня поспокойнее, так что не бойтесь, завтра уже будет отлично. Ну, как кто-то у меня в комментариях написал, что шторм длится обычно 3-6 дней. Но сегодня у нас получается 3-й день. Ой, смотрите, пособирали ветки с пляжа Горы Веток, но сейчас вот сегодня солнышко светит, и вот люди, уже очень много людей на пляже, и все это уже вышли позагорать, поэтому сегодня погода уже налаживается. Думаю, завтра уже будет море почище и волна поменьше. Ну, по крайней мере, загорать, кто хочет загорать, уже можно. Смотрите, солнечно, хорошо.